Привет всем, друзья! Ну что же, с вами, как всегда, Натик. Друзья, и как всегда, делаю очередную реакцию по заказу моих подписчиков. Друзья, сегодня буду делать реакцию по заказу моего подписчика Павел Суворов. Павел Суворов, спасибо вам большое за то количество комментариев, которые вы пишете. Спасибо вам большое за ту поддержку, которая излучается от вас в адрес меня, в адрес моего канала. Я вам очень сильно благодарна. Просто спасибо за то, что есть такие подписчики, которые действительно умеют любить канал, умеют поддерживать людей, которые создают такие каналы. Спасибо вам большое за ту поддержку. Очень большое спасибо за все комментарии, за все ситуации, в которых вы мне пишете, чтобы я не расстраивалась. Я вам очень сильно благодарна. Спасибо. Я надеюсь, что вы еще очень долго будете на моем канале и очень долго будете одним из моих зрителей, потому что очень приятно, когда есть у тебя такие подписчики, такие хорошие, такие добрые, такие воспитанные и просто люди, которые излучают доброту. Спасибо, Павел Суворов, вам большое за это. Вы меня попросили, чтобы я послушала Дину Велес песню «Может, знает лес». Любэ исполняет, а Дина Велес исполнила кавер-версию. Я не знаю эту исполнительницу, впервые слышу, но мне очень сильно интересно, что за исполнительница, что за песня, тем более Павел Суворов, вы всегда, когда пишете про какую-то исполнительницу или исполнителя, вы всегда выбираете настолько душевные песни, настолько красивых исполнителей, что мне очень стало интересно, и мне очень сильно хочется узнать очередную исполнительницу, которую вы мне посоветовали послушать. Друзья, тем более песня, я так поняла, группы Любэ, а это кавер-версия Дины Велес. Очень, друзья, интересно, так что слушаем. Лес и поля, горы, реки, моря, даже не это я, пламя и лед, неподвижность и полет, непрерывный хоровод, все живет, все живет. Может, знает лес высоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и оттуда, как весна, к нам пришла она. Купол небес полон тайн и чудес, полон бездны и огня для тебя, для меня. Холод и зной, и движение, и покой, как снежинки и цветы. Это я, это ты. Может, знает лес чистоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и откуда, как весна,
Очень красивое исполнение. Я так поняла, что здесь написано мультфильм, с мультфильма «Князь Владимир». Ну, и по сути, в принципе, по песне, это точно, наверное, из какого-то мультика, вот «Князь Владимир». А Любэ, я так поняла, что это Любэ исполняла или как, потому что я это и группы Любэ не слышала такой песни, вот впервые слышу, или я что-то не так поняла, вот так вот, друзья. Но исполнительница имеет неимоверно красивый голос, звонкий, такой чистый, такой приятный, внешность у нее такая милая, такая красивая девушка. Я так поняла, что это девушка с России, потому что как бы платок вот висит такой, как бы, я так поняла, русский. Ну что могу сказать? Русская красотка, красивая девушка с прекрасным голосом, неимоверно чистым, красивым, приятным. Вот ее хочется слушать, и такое ощущение, что, знаете, вот как, скажем так, это моя реакция, может кто-то скажет, что там, что ты там чешешь, что ты там несешь, но вот я всегда говорю то, что я чувствую, когда слушаю песню и исполнительницу, и это мои первые эмоции, которые я ощущаю при прослушивании первый раз песни, поэтому для меня вот просто это неимоверно такая девушка, мне кажется, ангел, который вот настолько никого не обидит, которая всегда умеет красиво говорить, которая умеет себя красиво как бы вести на публике, которая действительно уважает всех. Вот почему-то у меня складывается такое впечатление. Я надеюсь, что этой девушке будет очень большое будущее, потому что я посмотрела, у нее не очень много просмотров на видео. Я не понимаю почему, потому что с ее голосом у нее уже должны быть миллионы просмотров. Она прекрасно исполняет, у нее прекрасный голос. И я, конечно же, обязательно хочу еще услышать какую-то песню в ее исполнении, но не из мультфильма или какую-то более, если есть, какую-то более современную, я бы сказала, чтобы вот увидеть разницу. Но очень-очень красивая девушка, очень прекрасное исполнение, повторюсь, и голос настолько приятный, настолько, я бы сказала, голос ангела, вот так мне показалось, насколько она чисто исполнила, у нее не было даже где-то, как вам сказать, чтобы... У меня было ощущение, что она абсолютно все ноты попадала, абсолютно не было какого-то перебоя, что где-то она немножко как-то ноту выше взяла или что-то такое, но все было просто, слушаешь, как будто, знаете, как будто идеально ровно, красиво, так все, как вот просто сногсшибательно красиво. Спасибо вам большое, Павел Субора, за открытие такое. Вот, если вы меня слышите, эту реакцию видите, напишите, пожалуйста, какую-то песню современную этой исполнительницы. Я очень хочу услышать и как бы узнать ее в плане исполнительницы, но уже с какой-то песней современной, такой какой-то молодежной. Я очень хочу еще увидеть какую-то разницу, увидеть ее еще в таком стиле. Вот так вот. Друзья, всем спасибо за поддержку вам, спасибо за все. Всех вас люблю, друзья. До встречи.